даже цветы в траве. Теперь не того темочка, черные брови. Ходит к плохим девочкам и соблазняет Маш. Куху от переносицы, это же татуаж. Он целых 3 года носится и девочку бьет тату. В модном салоне в бронницах, чтобы видели за версту, что это идет модница, что делали мастера, и никакой мистики. Все говорят «стирай», но говорят «завистники». А черная фея бровей сменяла благополучника, смеется над жертвой своей и потирает рученьки. Ходит в черной фате по звонким апрельским лужицам и замирает тех, кто маму не хочет слушаться.